Итак, сегодня мы будем ремонтировать термостат на автомобиле Lada Priora без потери охлаждающей жидкости. Делаем нехитрое приспособление. Для того, чтобы удобно было подобраться к термостату, убираем воздушный фильтр. Вот, делаем из бутылки и шланга вот такую конструкцию. И у нас все сливается вот в 5-литровочку. Потихонечку откручиваем эту желтую пробочку. Все сливается. Все гениально просто.